Это же просто праздник какой-то. Последние 3 года мы видели только обмелевшее водохранилище, да так, что можно было дойти по суше до дна искусственного водоема и посмотреть все его секреты. Но наконец-то март вспомнил, что он самый капризный месяц в году, и одарил нас проливными дождями. Да, такое бывает только во время активных и долгих ливней. А этот ливень нам принес шторм Хана.